Приветствую вас, дорогие зрители, которые наткнулись на данное видео. Я хотел бы поговорить о наболевшей теме для пользователей мышек Razer, а точнее о их микриках. Как мы знаем, там используются их фирменные микропереключатели Tamron. Прошли года, и вот появились признаки их медленной, но верной гибели, и пришло время их замены. Сегодня я покажу, как их заменить, что нам понадобится и что делать, если на говноплате от Razer у нас отрыгнули пятачки. Для перепайки нам понадобится флюс, отвертка, оловоотсос, микрики, паяльник и припой. Клайды можно будет приклеить на место, так что покупать новые не обязательно. Во втором варианте нам понадобятся только микрики и друг, который все сделает за вас. Заводскую пайку стоит пропаять, чтобы половосос смог лучше взять припой. Да-да, я передержал паяльник и сразу пизда платьем, а точнее пятачку, так что аккуратнее с этим, придется восстанавливать его. Как же восстановить, спросите вы? На обратной стороне платы есть нормальный медный пятачок, толстый, к которому запаиваем тонкий медный проводок и прокидываем его на обратную сторону платы через отверстие. Токи здесь маленькие, не более 50 мА. Вот и все. Надеюсь, вы услышали разницу. Если подвести краткие итоги, то после замены я получил более яркий и выделенный бамп, но в то же время мягкий звук самого клика. Личное ощущение срабатывания нажатия стало в общем лучше. Kailh GM 2.0 однозначно лайк. Понравились данные микрики больше, чем GM 8.0. Спасибо, кто досмотрел данный ролик до конца. До новых встреч.